Привет! Добро пожаловать на мой канал. Информация не рекомендуется к просмотру лицам, не достигшим совершеннолетия или со слабой психикой. В этом видео я хочу высказать свое мнение о разных моментах. Я уверена, что обсудить это вместе с вами будет намного интереснее. А еще я буду очень рада, если мои видео смогут поднять вам настроение или немного отвлечь от жизненных переживаний. Ну что, друзья, давайте начнем. Я хочу выделить главные темы обсуждения, но скажу, что их будет намного больше. Самые главные темы. Предположение о возможной записи песни Чангука и Чимина. Будет ли клип? Чимин украл песню у Чангука. Была ли песня Чимина написана для Чангука? Шумиха вокруг фотографии Тэхёна с Чангуком. Тэхён специально чаще пишет о Чангуке? Чимин и Чангук снова носят одинаковые серьги в ушах. Подтвердил ли бренд пижам, что Чимин и Чангук носят пижамы для пар? И это лишь некоторые темы, которые я хочу обсудить с вами. Я не буду называть сейчас все, иначе так просто не будет интересно смотреть. Недавний тизер-шоу наделал много шума. Люди начали задаваться вопросом, ждет ли нас песня или клип Чимина и Чангука, учитывая все подсказки. Вопрос. Как вы думаете, записал ли Чимин еще одно музыкальное видео до призыва в армию? А что если Keep Going – это совместная работа с Чангуком? Ответ. Привет. Я не думаю, что у нас будет еще один клип на один из треков Muse. Причина в том, что, пожалуйста, не поймите меня неправильно, клипы были милыми и хорошими, но они были малобюджетными. Смералда Гарден Marching Band был буквально крытой декорацией с искусственными цветами, но им все равно удалось сделать так, чтобы это выглядело хорошо. Ху был немного лучше, но мне показалось, что другие клипы BTS были более бюджетными. Это открывает две дороги. У них действительно был бюджет только на 2 клипа. Они пытаются втиснуть 3 клипа в бюджет 2, так что это означает, что у нас будет еще один. И в этом случае я хочу Be Mine, но глядя на расписание, не осталось ни одного вопроса. Так что, а что если Keep Go – это коллаборация с Чангуком? Ну тогда почему бы не включить ее в альбом? Или сделать его скрытым треком, как Letter? Если честно, я не думаю, что будет клип. Скорее всего, нас ждет Остк-шоу. Без клипа, просто песня. И честно говоря, я буду довольна в любом случае. Вижу так много разговоров о талии, но второй дом рук Чимина – это талия Чангука. Бренд пижам написал, как насчет того, чтобы надеть парную пижаму и посмотреть шоу вместе. Путешествие 2 мужчин, похожих на Бигли. Наслаждались закатом и видом на облака. Парный пижамный комплект, который носили Чимин и Чангук, уже распроданы. Слоган на веб-сайте «Пижама для пар». Возьмите эти парные пижамы и посмотрите это шоу вместе со своей второй половинкой. Давайте обсудим ситуацию, что происходит сейчас. Люди начали массово писать, что новая песня Чимина должна была достаться Чангуку или Тэхёну,
Но якобы Чонгука и Тэхёна не любят в компании, поэтому компания отдала эту песню Чимину. Забавно, что они хвалят песню и говорят, что она звучит великолепно, но только в исполнении кого угодно, кроме Чимина. Они с такой искренностью говорят, что изначально эта песня была для Чонгука, потому что она соответствует его стилю и настроению. Во многих комментариях люди хвалили голос Чонгука и клеветали на голос Чимина и компанию. Я выбрала более или менее адекватные комментарии, в которых не оскорблялся голос Чимина, но все равно из-за таких комментариев люди действительно подумают, что песня была создана для Чонгука, а у него ее украли. Это глупость. Можете закидать меня помидорами и прочим, но я бы очень хотела, чтобы песню пел Чонгук. Она настолько идеально подходит под его стиль и голос, что это прям разбивает мне сердце. Но спасибо искусственному интеллекту, который позволяет исполнить мечту и услышать эту песню в исполнении именно Чонгука. Вот теперь песня на репите. Именно. На вкус и цвет фломастеры разные. Для меня нет голоса прекраснее, чем у Чонгука. Даже голос Тэхёна для меня проигрывает. Поэтому остальные вообще даже не конкуренты. То же самое про вайб. Для меня эта песня прям идеальное продолжение в линейке хитов Чонгука. А вот давайте обойдемся без манипуляций про уважение, некрасиво, неприязнь и прочее. Не нужно пытаться подстроить мое поведение под ваши желания через стыд и тому подобное, я могу вас даже больше расстроить и разочаровать. Я не арми, я исключительно вегукер. Я вообще не слежу за жизнью и творчеством других участников, поэтому мне просто даже лень обесценивать кого-то. Я посмотрела клип Чимина лишь единожды, причем после того, как он мне случайно попался в рекомендациях на ютубе. Послушав ее, я поймала себя на одной единственной мысли, что хочу эту песню в исполнении Чонгука. Вывод: мне совершенно параллельно на эту песню, клип и тому подобное, поэтому не надо приписывать мне то, что вам показалось. Про сообщения других. Я не собираюсь устраивать репрессии, потому что все имеют право на это. Эти люди никак не могут определиться, то у них Чимин – любимец компании, потому что он приносит им хороший доход, то теперь они фантазируют, что компания заставила Чонгука смотреть весь контент Чимина, чтобы его контент окупился. Я каждый раз удивляюсь, насколько у них все логично. Нет. Разве может Чимин принести доход компании? Нет. И Джин не сможет. Только Тэйкук приносили доход компании. Чонгук окупил первый убыточный альбом Чимина. Также будет и со вторым, а компания при этом сейчас в очередной раз пробила дно своим отношением к Чонгуку. Давайте посмотрим правде в глаза. Если бы только Чонгук и Тэхён приносили деньги компании, тогда, возможно, мы могли бы увидеть больше контента о них. Но вместо этого Чимин и Чонгук планируют свое собственное шоу, которое изначально создавалось потому, что они сами этого хотели. И только потом уже компания помогла им с реализацией этого шоу. Когда Чонгук сделал знак «Я люблю тебя» перед тысячами людей, улыбка Чимина, когда он это понял. Жест любви – американский язык жестов, означающий «я люблю тебя». Люди, использующие язык жестов, говорят «я люблю тебя», поднимая большой, указательный и мизинец и держа средний и безымянный пальцы сложенными.
Этот жест был переведен в форму эмодзи и до сих пор несет в себе тоже прекрасное значение. Это идеальный жест, с помощью которого ваш партнер узнает, что вы от него без ума и любите его без памяти. Это, безусловно, могут передать все ваши прекрасные мысли и чувства всего в одном жесте. Рекорд BTS в опасности. А именно глобальный чарт 200. Мы рискуем получить дебют на 3-м месте, что не есть хорошо, ведь если это случится, то BTS потеряют свой групповой рекорд. Что нужно сделать, чтобы этого не произошло? Стримить и покупать на разных платформах. Если на чарт Hot 100 мы никак повлиять не сможем, в наших руках успех во всех остальных важных чартах. По предварительному предсказанию, наш дебют приходится на 3-е место, но мы можем все исправить. Поэтому, пожалуйста, те, кто уже сдался в стриминге, поднажмите еще немного, совсем чуть-чуть. Те, кто не начинал, никогда не поздно сделать это сейчас. Если у вас отсутствует какая-либо платформа для стриминга, Spotify или Apple Music, это не проблема. Вы можете помочь с YouTube. Ваши стримы тоже будут очень много значить. Цель для тех, кто стримит на YouTube – достичь 1 миллион просмотров на каждом ремиксе. Достичь более 20 миллионов просмотров на клипе до пятницы. Те, кто стримят на Spotify – достичь нового пика, желательно 1-го места, в глобальном чарте Spotify. Попытаться достичь 8 миллионов фильтрованных стримов и удерживать их несколько дней. Apple Musical – достигать новых позиций в чартах. Создавать новые аккаунты, если вы еще не сделали этого. iTunes – покупать. Внимание! Цветные обложки покупаются только как альбом, серые обложки – индивидуально. Находить новых покупателей. Своих друзей, родственников, знакомых. Вперед! Все в наших руках, у нас осталось всего 3 дня. Чимин, который не стесняется отправить воздушный поцелуй своему парню. Даже в этом соседи повторяют за нами. Как вы помните, перед этим была очень громкая ситуация, когда вигукеры массово писали письма в компанию, требуя прекратить взаимодействие между Чимином и Чангуком, в противном случае они бойкотировали бы весь контент группы. Итак, теперь соседи пишут, что это мы, чигукеры, якобы издеваемся над Тэхёном из-за фотографии с Чангуком. И мне просто интересно увидеть хотя бы один комментарий, где чигукер написал что-то плохое об этих фотографиях. Но соседи уже написали целое эссе о том, какие мы плохие, и о якобы великой любви Чангука и Тэхёна, которую презирает даже компания. Слов много, если вы не хотите все это слушать, то просто перемотайте вперед. К слову о травле. Хайп родил настоящих чудовищ в виде чигукеров, которые до сих пор не могут успокоиться после фото, опубликованных Тэхёном. Эти сумасшедшие люди сейчас массово пишут письма в Хайп с просьбами заставить Тэхёна понести ответственность за опубликованные фото с Чангуком и признать то, что они не настоящие и сделаны для того, чтобы саботировать альбом Чимина. Я могу объяснить, для чего делается фан-сервис Чимина и Чангука. Первоначально они и не были как таковым пирингом, ведь сама компания условно разделила участников по юнитам. Чангук и Тэхён, Чимин и Юнги, Намджины, Хасок, в то время, я сейчас говорю о ранних годах, был не самым популярным участником, вы должно быть помните, как его обижали, поэтому он взаимодействовал со всеми по чуть-чуть. Компании нужно было презентовать группу и отношения внутри нее. Вот за этим парни получили условное, неофициальное разделение. Я думаю, всем понятно, что парни не с первого дня знакомства стали семьей и хорошими друзьями,
нужно было как-то их сблизить и затем поддерживать эти отношения внутри группы. Только вот Чангук и Тэхён становились гораздо ближе друг к другу, нежели было задумано, и через какое-то время их постоянно стали вырезать, буквально рассаживать в разные углы. Нужно было выходить из этой ситуации как-то. На глазах родился пиринг Чимина и Чангука, и уже соулмейтом для Тэхёна стал вовсе не Чангук, а Чимин. А что? Компания, казалось бы, должна быть в выигрыше, но все еще нет. Люди не глупы и продолжали замечать странные вещи вокруг Чангука и Тэхёна, анализировать моменты. В какой-то момент фанатов Вигу стало слишком много, и это стало угрозой для репутации компании и самих участников. Почему? Потому что отношения внутри популярной группы – это резонанс. Мы, к сожалению, не живем в мире, где все радужно и все друг друга принимают. Хайп решил действовать дальше и попытался вывести Чигу хотя бы на приблизительный уровень популярности вместе с Вигу, и у них это в каком-то смысле получилось. Только вот вигукеров от этого меньше не стало сейчас же. Это больше не попытки прикрыть кого-то и отвести подозрения, в этом уже нет абсолютно никакого смысла. В настоящее время это выкачивание денег с фанатов и получение как финансовой выгоды, так и обсуждений, которые дополнительно повышают популярность участников и не дают компании пойти на дно. Ведь чем больше обсуждений, тем выше популярность и интерес фанатов. Чем больше популярность и интерес фанатов, тем выше заработок. Это просто бизнес, но жаль, что артисты в этом случае являются жертвами необоснованного хейта и косвенно участвуют в том, что происходит. А теперь давайте поговорим о том, что происходит на самом деле. Чаще всего именно Тэхён упоминает Чангука или что-то связанное с ним. Тэхён знает, чего ждут его поклонники и что будет лучше воспринято. Я не думаю, что он делает это из плохих соображений. Все, что выставляет на показ любой человек, по-прежнему частично или полностью предназначено для других людей. И все участники делают это. Но, конечно, Тэхён делает это с Чангуком чаще всего. Интересные мысли на эту тему. Вопрос. Я хочу сказать кое-что по поводу всей этой публикации, которая беспокоит меня уже некоторое время. В конце концов, мы просто знаем участников по их взаимодействиям на камеру и в интернете. Судя по версии, установленной на данный момент, Тэхён очень открыто высказывался в официальном контенте о том, что Чимин является его родной душой. Даже если принять это заявление с долей скептицизма и учесть расстояние между друзьями, почему же очевидно, что Тэхён всегда был более сосредоточен на публикациях только о Чангуке? Допустим, на этот раз я упускаю из виду цель и время публикации поста. И, конечно же, всем людям разрешено публиковать все, что они хотят, не заботясь о восприятии фанатов. Но опять же, никто из остальных 6 участников не публикует ничего с таким акцентом только на одном из них. И их друзей, если только это не промо-музыки и так далее. И независимо от того, какой у людей день, мы публикуем что-то в интернете с намерением всегда что-то продемонстрировать, так что это говорит о Тэхёне. Ответ в том, что у нас нет возможности узнать это. Если быть честным, он единственный участник, который делает это. Чангук даже не очень часто пишет о Тэхёне, лишь изредка вспоминает, как они тусуются. Иногда он упоминает Тэхёна по имени, иногда он говорит, что сделал что-то, о чем Тэхён позже напишет, что они сделали это вместе. Но Тэхён – единственный участник в группе, который, кажется, специально пишет о Чангуке. Когда Чимин это делает, на него обрушивается ненависть со стороны вигукеров. Так что легко предположить, что по этой причине он делает это нечасто, но мы также знаем, что Чангук будет больше рассказывать о том, что он делает с Чимином, добровольно. Здесь не так много я сделал то-то, а Чимин потом это опубликовал. Чимин и Чангук
либо говорят нам, что были вместе, либо вообще ничего не говорят. Почему? Никак не узнать. Я действительно думаю, что Чимин и Чангук знают, как некоторые фанаты смотрят на их отношения, но похоже, это их совсем не беспокоит. Даже если им не разрешили много говорить, их динамика осталась единственной, которая не изменилась. Другие участники занимаются своими делами, встречаются друг с другом, когда хотят, и чаще публикуют сообщения или упоминают об этом, чем нет. Чимин и Чангук пошли противоположным путем. Мы видим их меньше на камере, но они кажутся такими же близкими, как и во времена, когда группа активно гастролировала. Чангук был Чимин почти всегда. Они сняли документальный фильм об отпуске только потому, что хотели путешествовать вместе. Они часами встречались, чтобы поговорить о делах и выпить. Они пошли в армию вместе. Я говорю все это для того, чтобы сказать, что если только мы все не ошибаемся и не подаемся лжи о том, что участники любят и уважают друг друга, нет никакого способа рассматривать то, что делает Тэхён, как что-то гнусное. Может ли это быть ревность? Да, потому что, возможно, он хочет того же, что и они, или скучает по тому, какими они с Чангуком были раньше. У меня не сложилось впечатление, что у него нет мотива, но если только Чангук не является просто плохим лучшим другом или партнером Чимина, я не думаю, что он до сих пор тусовался бы с Тэхёном, если бы мотив был основан на ненависти. Я не думаю, что Чимин до сих пор тусовался бы с Тэхёном, если бы это было так. Поэтому я не думаю, что происходит что-то откровенно негативное, даже если это сомнительно. Потому что участники не так уж хороши в актерской игре. Они не собираются притворяться друзьями с одним участником только для того, чтобы сохранить видимость, особенно если этот участник целенаправленно преследует другого. На мой взгляд, тот факт, что вигукеры воспринимают действия Тэхёна как призыв к действию, он не может контролировать. Неважно, когда и что он публикует, они считают это доказательством. Он мог бы публиковать меньше сообщений о Чангуке, но зачем ему это делать, если Чангук и Чимин понимают, что он делает это не со злым умыслом? Или их это может не беспокоить, потому что, если между ними что-то происходит, по крайней мере, его посты разжигают шиперские войны, вместо того, чтобы позволить кому-либо очень долго оттачивать внимание именно к ним двоим. Я правда не знаю, но и никто другой. Однако никому не должно нравиться то, что он делает, поэтому я не говорю людям перестать его задавать вопросы или радоваться, что он помогает им спрятаться. Мы не знаем, что он делает что-то, кроме того, что показывает, что тусуется с Чангуком. Но это не так уж и плохо. Они друзья, и друзья будут тусоваться, независимо от того, как это кому-то покажется. Посмотрите на лицо Чимина и Чангука. Они очень гордятся тем, что делают это, держась за руки. Чимин и Чангука снова носят по одной похожей серьге в ушах. История черно-белой парочки продолжается, а мы совсем не против за этим понаблюдать, правда? Я снова смотрю трейлер и смотрю на фотографии, которые мы получили, и это действительно безумие, как часто их стили совпадают. Не знаю, что впечатляет больше, то, что они координируют свои наряды, или то, что они настолько хорошо подходят друг другу, что их вкусы и гардеробы просто совпадают сами по себе.
Я думаю, что в основном это последнее. Чимин и Чангук очень похожи во многом: стиль, вкусы во всем, чувство юмора и так далее. Например, они оба любят одеваться в одежду больших размеров, особенно в последние пару лет. Поэтому я всегда смеялась, когда кто-то говорил, что Чимин любит одеваться в очень яркую и облегающую одежду. Они предпочитают нейтральные цвета, среди которых белый и черный – их любимые. Именно поэтому прозвище перешло на их исполнение песни Майкла Джексона. Я не удивлюсь, если иногда они координируют свои наряды, но думаю, что во многих других случаях это происходит просто потому, что они очень похожи. Это так забавно, что соседи повсюду распространяют это фото. Они говорят, что Тэхён был с Чимином и Чангуком. Они используют это фото в качестве доказательства. И самое забавное, что они кричат о том, какой грустный Тэхён на этом фото. Я сейчас умру от смеха. Просто Чангук думал, что они возьмутся за ручки, как всегда. Чимин, который продолжал носить звездочки Dior на своей сумке, то, как с каждым разом он продолжал добавлять их все и больше, поселив у себя на одежке целое созвездие. Пожалуйста, поймите меня неправильно. Чимин обращается к ARMY с игривой просьбой. 22 июля на официальном канале BTS на YouTube был выпущен видеоролик с закулисными съемками фотосессии концепции альбома Чимина. Он упомянул, что добавил цветок Смиральда в качестве главного элемента в фотосессию и стремился вызвать воспоминания о BTS, использовавших цветок Смиральда в эру The Truth Untold, чтобы взаимодействовать с фандомом. Цветок использовался в качестве мизансцены для фотосессии. Смиральда – это вымышленный цветок, продемонстрированный BTS, чтобы представлять группу. Между тем, в видео Чимин упомянул, что ему было интересно узнать реакцию поклонников после выхода фотографий и альбома. Он в шутку попросил ARMY неправильно понять эту концепцию и сказал: «И музыка также дала возможность показать вам что-то новое. Поэтому мне очень понравилось готовить это для всех вас. Вот почему мне так любопытно, какова будет ваша реакция. Я надеюсь, что это принесет много замешательства и веселья. Я думаю, это произойдет, как только альбом выйдет. Просто предчувствие. Пожалуйста, поймите неправильно». Чимин рассказал, что при написании и сочинении Smeralda Garden Marching Band он намеревался включить свои счастливые мысли и чувства. Он добавил, что написал их в письмах для ARMY и превратил в песню. Кроме того, он объяснил, что включение Closer Than This в качестве последнего трека Muse отвечает на центральный вопрос альбома «Кого ждет мое сердце?». Чимин продолжил, сказав, что он хотел, чтобы ARMY поняли, как сильно он их ценит и любит. Чангук переводит взгляд с глаз вниз на губы или с губ вверх на глаза. Чангук выглядит так, будто говорит все, что чувствует к Чимину, но это не обязательно через слова. То, как они стукаются макушками, когда Чимин щеночком заваливается на бочок Чангуку под спинку, два голден ретривера, которые около воды
становятся вместе совсем неуправляемыми. Официальный клип Чимина «Ху» превысил 18 миллионов просмотров на YouTube. В настоящее время он занимает первое место в рейтинге популярной музыки в Корее. Поздравляю, Чимин!